I believe in the evil in human nature. This is a wicked world. In a wicked world, wicked people are born. St. Joseph, Minnesota is the type of town where folks don't bother to lock the front door. A 2-hour drive north of Minneapolis, St. Paul. Here, the police chief doesn't even carry a gun. But now, everything is different. 17 февраля 1978 года у американской семейной пары Джерри и Петти Ватерлинг, проживавших в Лонг-Прерри, штат Миннесота, родился их первый ребенок. Малыша назвали Джейкобом. Через год в семье произошло еще одно пополнение, и у Джейкоба появился младший брат Тревор. С детства они оба были окружены родительской любовью и заботой, при этом имели полную свободу действий, постоянно гуляли на свежем воздухе и катались на велосипедах, как и большинство других детей вокруг. Детство Джейкоба было прекрасным и беззаботным, пока его очаровательная жизнь не угасла навсегда. This past Sunday night, 9 o'clock, did you know where your kids were? In St. Joseph, Minnesota, the Wetterling family thought they did. 22 октября 1989 года родители мальчиков ушли из их дома в Сент-Джозефе, куда они переехали после рождения детей, чтобы поужинать в компании друзей. Их мать Петти Ватерлинг хотела, чтобы 11-летний Джейкоб и 10-летний Тревор остались приглядеть за их младшей сестрой Кармен. Но в 9 вечера Джейкоб позвонил ей и спросил, можно ли им с Тревором съездить в магазин видеофильмов, который располагался всего лишь в 1 миле от дома. Так как Петти не хотела, чтобы дочь оставалась одна, она отказала им в этой идее. Тогда смекалистые дети позвонили отцу и попытались получить разрешение еще раз. Они заверили его, что во время своей небольшой поездки наденут светоотражающие жилеты и будут использовать фонарики, поскольку начинало темнеть, а за сестрой в это время будет присматривать 14-летняя соседка. Отец дал согласие, и братья вместе с их другом Аароном отправились в путь. Дружная троица взяла на прокат кассету с фильмом «Голый пистолет», набрала конфет и собралась обратно домой. К этому моменту на улице стало совсем темно. Они неспешно ехали, освещая свой путь фонариками, когда дорогу перегородил мужчина в маске. В его руках был пистолет. Направив оружие на детей, он приказал им бросить велосипеды в кювет и лечь лицом вниз на асфальт. В ужасе они послушались и сделали все, что он требовал. Мужчина спросил мальчиков, сколько им лет. После этого он осмотрел детей и велел Тревору и Аарону бежать, не оглядываясь назад, иначе он их застрелит. Они сразу же бросились домой, чтобы позвать на помощь соседей и вернуться за Джейкобом. Но это был последний раз, когда его видели живым. Some of their boys went down to Tom Thumb's to pick up a movie, and on their way back, someone stopped them. We believe that they have one of the boys because one of the boys did not come back with them. This person appeared on the road when they were bicycling back home. Did they see the individual at all? Yes, they did. Соседи немедленно уведомили родителей Ватерлинга и полицию. Офицеры прибыли на место похищения в течение 6 минут и начали поиски ребенка, в том числе с помощью вертолета. Но несмотря на оптимизм шерифа Джона Саннера, они так никого и не нашли. Все думали, что в течение нескольких часов мы разберемся с этим, вспоминал он, но на поиски Джейкоба потребовалось гораздо больше времени. Вскоре местные жители основали центр «Друзья Джейкоба Ватерлинга». На пожертвования, которые шли в его фонд, члены организации печатали листовки и рассылали их по почте, чтобы помочь в поисках 11-летнего мальчика. За любую ценную информацию о местоположении пропавшего ребенка было обещано крупное вознаграждение. В поисках Джейкоба местная полиция объединилась с ФБР, поскольку считалось, что исчезновение Ватерлинга могло быть связано с множеством недавних дел, в которых произошло сексуальное насилие над детьми. This shouldn't happen anywhere.
the type of it shouldn't happen anywhere. All I could think of was who would take a child away from their parents? Like, I couldn't fathom it. За последние 3 года в соседнем районе города Пейнсвилла произошла целая серия нападений на детей. Так, одну из жертв, 13-летнего Троя Коула, стащили с велосипеда и подвергли сексуальному насилию. Несчастный ребенок думал, что был единственной подобной жертвой, пока не начал общаться с другими детьми и не узнал, что нападению подверглись еще как минимум 7 мальчиков. Также стало известно, что незадолго до исчезновения Джейкоба 13 января 1989 года 12-летний Джаред Шейерл был похищен и подвергнут сексуальному насилию в Колд-Спринг, штат Миннесота, в 10 милях от места, где Джейкоб, Тревор и Аарон встретили незнакомца. После домогательств насильник отпустил Джареда, сказав ему бежать и не оглядываться, иначе он умрет. Однако власти практически проигнорировали эти происшествия. Местная газета в конечном итоге начала сообщать об этих случаях, которые федеральные следователи определили как группу нападений. По данным Пэтч, после этого жители начали задаваться вопросом, могла ли своевременная реакция полиции и общественности на нападение в Пейнсвилле предотвратить исчезновение Ватерлинга. Но если все мальчики остались живы, то что случилось с Джейкобом? A lot just depends on the type of person that we're dealing with that abducted the boy. Some of them keep him around for quite a while, some of them don't. So we're hoping that this type of person is going to keep Jacob alive, and somewhere along the line that he's going to get a chance to get to a telephone or get away from him. За несколько месяцев до пропажи Ватерлинга сотрудники ФБР допросили множество подозреваемых. Одним из них был местный житель по имени Дэнни Джеймс Генрих, дом которого находился в радиусе мили от тех мест, где в разное время нападали на мальчиков. В декабре 1989 года у Генриха взяли образец ДНК и отпустили без предъявления обвинения, поскольку не было обнаружено никаких доказательств его причастности к преступлениям. Шли годы, но похититель так и не был пойман, а Джейкоб продолжал считаться без вести пропавшим. Дело не трогалось с места. Лишь спустя 27 лет родители Джейкоба узнали, что произошло с их ребенком, когда в расследование вмешалась сыщик-любитель Джой Бейкер. Девушка узнала об этом деле, когда увидела измученных родителей в одной из программ по телевидению и начала собственное расследование. Ей не потребовалось много времени, чтобы связать между собой нападение на Джареда Шейерла и похищение Джейкоба Ватерлинга, поскольку оба случая произошли в радиусе около 10 миль и сопровождались одинаковыми угрозами. Расследование Бейкер получила широкую известность после того, как в 2014 году она и изнасилованный в детстве Джаред Шейерл дали интервью в одной из программ телеканала CNN. После этого власти обнаружили, что ранее неустановленная ДНК с места преступления над Джаредом совпадает с ДНК ранее подозреваемого Дэнни Генриха. При этом оставалось загадкой, почему образцы не были сопоставлены еще в 1989 году, ведь полиция уже тогда вышла на его след. Несмотря на то, что срок давности по делу Джареда уже истек и выдвинуть обвинение было невозможно, сотрудники ФБР получили ордер на обыск в доме Генриха, где обнаружили хранившуюся детскую порнографию. Дэнни Генрих был немедленно арестован. For us, Jacob was alive until we found him. Мать Джейкоба, Пэтти Ватерлинг, однажды сказала: «Сколько раз нас спрашивали, вы хотите ответов или справедливости? Я хочу ответов». Эти ответы пришли 1 сентября 2016 года, когда преступнику было предъявлено 25 обвинений. Он согласился на сделку по признанию вины и сознался в похищении и убийстве Джейкоба Ватерлинга. Он привел специальных агентов ФБР на пастбище в Пейнсвилле, штат Миннесота, и указал на место, где почти 30 лет назад он похоронил 11-летнего мальчика. Пэтти и Джерри Ватерлинг прибыли на место происшествия и наблюдали, как следователи извлекли детские останки и обнаружили одежду, в которую их ребенок был одет в последний вечер своей жизни. Экспертиза показала, что останки принадлежат Джейкобу. В течение нескольких дней после этого семья молчала, глубоко погруженная в свое горе. В рамках сделки по признанию вины Генрих должен был предоставить всю информацию о случившемся вечером 1989 года. Отвечая на вопросы прокурора США Стивена Шлейхера, Генри стал описывать те трагические события.
Я ехал по дороге, заметил 3 детей на велосипедах с фонариком. Я остановился на проезжей части. После того, как они проехали мимо, я развернулся и пошел в сторону дороги, по которой они собирались возвращаться. Примерно через 20 минут они вернулись. Я вышел из машины, надел маску, достал револьвер. Вышел на дорогу, где столкнулся с ними. Я сказал им, чтобы они съехали в кювет вместе с велосипедами. Они подчинились. После того, как Аарон и Тревор убежали по приказу мужчины, Генрих надел на похищенного Джейкоба наручники и посадил на переднее сиденье своей машины. По словам признавшегося убийцы, мальчик плакал и спрашивал, что я сделал не так. Они проехали 30 миль, после чего остановились у гравийного карьера недалеко от Пейнсвилла. Мужчина отвел мальчика в рощу и изнасиловал. Генрих на мгновение поперхнулся, выступая в суде, описывая, как он увидел патрульную машину, ехавшую по шоссе, и в панике велел Джейкобу развернуться к нему спиной. Затем он поднял револьвер и нажал на спусковой крючок, но оружие заклинило. Тогда он нажал на курок во 2-й раз, и Джейкоб упал на землю. Убедившись, что мальчик мертв, Генрих вернулся в свой номер в мотеле, а через час приехал на место преступления, чтобы закопать тело ребенка. Год спустя он снова вернулся на это место и увидел, что могилу размыло так, что часть куртки Джейкоба торчала из-под земли. Он перезахоронил останки в другом месте, где они пролежали в течение следующих 27 лет. Позже мать ребенка, увидевшая, где захоронен ее сын, которого она неустанно искала все эти годы, сообщила: это было сюрреалистично, это было невероятно спокойное место. Вот коровы на пастбище, вот роща деревьев, очень красиво. И я подумала, если он здесь, то его душа спокойна. Перед судом она опубликовала небольшое сообщение на сайте, посвященном ее сыну. «Все хотят знать, что они могут сделать, чтобы помочь нам», — написала она. «Прочтите молитву, зажгите свечу, побудьте с друзьями, поиграйте со своими детьми, смейтесь, держитесь за руки, ешьте мороженое, радуйтесь, помогите своему соседу. Это то, что утешит меня сегодня». Дэнни Генрих был приговорен к 20 годам тюремного заключения по обвинению в хранении детской порнографии, но не был дополнительно осужден за смерть Джейкоба, поскольку заключил сделку с судом о признании вины. Тем не менее, он вряд ли когда-то выйдет на свободу, поскольку после его освобождения власти штата намерены добиться единственного справедливого пожизненного наказания. What I really wanted to say today is about Jacob. He's taught us all how to live, how to love, how to be fair, how to be kind. He speaks to the world that he knew, that we all believe in, and it is a world that's worth fighting for. His legacy will go on. Хотя поиски Джейкоба закончились и его родители получили ответы на все вопросы, они не оставили свою миссию по защите детей от таких чудовищ, как Дэнни Генрих. Пэтти Ватерлинг поблагодарила всех, кто приложил усилия, чтобы вернуть ее сына домой. «Нам нужно исцелиться», — сказала она. «Мы извлекли много уроков, и нам предстоит проделать большую работу, чтобы защитить всех детей мира». Об истории Джейкоба Ватерлинга был снят документальный фильм «Все еще пропавшая Морган», в котором также рассказывается о другом исчезнувшем ребенке, 6-летней девочке по имени Морган Ник. Ее мать Колин обратилась в 1995 году в фонд Джейкоба за психологической помощью и поддержкой, поскольку не могла найти сочувствия в сложившейся ситуации среди своих знакомых. Одна из вещей, о которой мы говорим с правоохранительными органами, заключается в том, что родители оказываются в безвыходном, изолированном положении, когда похищают их детей, потому что в вашем окружении нет никого, к кому вы могли бы обратиться за помощью, говорит Колин в фильме. Именно благодаря совместно пережитому ужасу, а также надежде когда-нибудь найти своих детей, между Колин и Петти завязалась дружба на всю жизнь. Дело Джейкоба преподнесло урок всей стране. В 1994 году федеральное правительство США приняло закон, названный его именем. Это был первый закон, требующий создать реестры осужденных за сексуальное насильственные преступления или преступления против детей и сформировать более строгие требования к их регистрации. Согласно закону, их место жительства должно проверяться государственными органами ежегодно на протяжении 10 лет, а сами такие преступники должны отмечаться в полиции по месту жительства ежеквартально и сообщать о своих передвижениях по стране. Принятие этого закона стало первым шагом на пути защиты детей от сексуальных преступников. Как вы думаете, мог ли Джейкоб Ватерлинг остаться в живых в тот вечер, если бы преступника не спугнула полицейская машина? Свои предположения пишите в комментариях под видео.